Так, на примере одной лаги покажу, как правильно его настраивать нужно. Понятно, что она уже забурена, зафиксирована первое, четвертое отверстие. Если используете трехметровку, там 6 крепежей на 3 метра, соответственно, первое, шестое. У нас 2 метра. Первое, четвертое зафиксировали, забурили промежуточные. Теперь мы их забиваем. Забиваем смело. Не боимся, что повредим резьбу, потому что мы ее никогда не повредим. Делаем все жестко, уверенно, четко. Затягиваем потом. Для затягивания используем такую мощную дрель, 1000 Вт. Профессиональный такой ключ-вороток. Своих клиентов укомплектовываем мы более простым ключом, которого хватает метров на 100-150. Этим можно 1 000 000 квадратов сделать. Затягиваем. Потом берем вот такой вот шуруповерт с другой насадкой. Это у нас так мы используем для монтажа. Вам, конечно, придется одним воротком довольствоваться. И настраиваем. Уже имеются определенные насечки. Вот здесь вот. Ну, какую я выбираю, пока показывать не буду. У каждого индивидуально. Вот таким вот образом настраиваем. Это называется первичная настройка. Потом еще будет чистовая настройка. Хотя это в принципе уже является чистовой настройкой. Но еще подтягиваем потом вручную эти микроны, поднастраиваем, чтобы было вообще миллиметр в миллиметр. Далее берем шайбу, разбрасываем. И насаживаем лагу. Можете просто одеть, я ее насаживаю. Сверху шайбы. Берем мощную дрель, берем 4 гайки и затягиваем лагу. Затянули. Шайбы прям сжимаю в дерево, нижняя шайба туда уходит в дерево, верхняя туда утапливается хорошо. Далее обещанная точечная настройка. Вот ставим луч, линеечку. Луч показывает у нас циферка, я привык к 7. Где-то на миллиметр она выше получилась. Почему выше бывает, почему ниже? От того, что плотность дерева на длину бруска может быть разная. Где-то сжалась шайба больше, где-то меньше, понятно, да? И в итоге разница. Поэтому без точной настройки не обойтись. Вот буквально немножко, и она все. Идеально. Точно миллиметр в миллиметр. Здесь вот это совпало. В этом месте плотность бруска другая. Более ужасный. Все, 7. Здесь тоже совпало. Поэтому точную настройку лучше делать. Даже если вы ее не сделаете, уже будет ровно. Но когда ты ее сделаешь, приятно. И совесть чиста. И полы имеют прям точную ровность. Прям хирургическая точность. Кто-то говорит, нам нужна такая точность. Но если это можно сделать, почему бы не сделать? Технология позволяет. Чуть-чуть ослабеваем.
настроили.